А батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їм, давайте їм можливість пишатися вами. Зі словами привітання до випускників та педагогічного колективу звертається мати Сідова Людмила Володимирівна та мати Тетяна Діденко Марія Петрівна. это да, знаменательное событие и большой праздник. Сегодня наши выпускники прощаются с колледжем, который заложил фундамент необходимых профессиональных знаний. Именно вы, дорогие преподаватели, стали вторыми родителями для наших детей за все эти четыре года. Окружили их заботой, вниманием, дали им уверенность и стимул к достижению новых высот, а также открыли творческий потенциал. Хочу отметить высокий профессиональный уровень преподавателей. Мне очень импонирует вот, эту вот эта душевность нашей Татьяны Викторовны. Я когда первый раз с ней поговорила, мне казалось, что вот мой мальчик такой маленький. И его отдаю, отдаю прямо, я доверила ей. Когда мы приехали в колледж, нас встретил здесь Вадим Владимирович Курносик. Он настолько описал это все, ну, вот, какая здесь жизнь, как здесь относятся к людям, какие здесь вырастают дети, что мы решили поступать не в медицинский, а на ветеринарный. Я благодарна Сене Леонтьевне, руководителю театра колледжа, потому что ну, настолько вырос ребенок, что вот он у меня был мальчик, а стал мужчиной. Спасибо большое. Я благодарна руководителю вокального ансамбля Юлии Анатольевне. Он никогда не пел, хотя закончил музыкальную школу. Спасибо вам большое, что вы вот открыли в нем творчество, те, вот, творчество, он пишет стихи, он играет на всех инструментах, хотя ветеринар. Его нигде, ну вот, я не знала, я никогда не слышала, чтобы он пел, а здесь он открылся. Спасибо большое, Ольга Анатольевна. Я просто благодарна вам за то, что вы ну, взяли под крыло моего ребенка. Я очень благодарна всем преподавателям этого техника. Вы большие молодцы, что отдаете душу нашим детям. Спасибо вам за терпение и веру. За веру в каждого нашего ребенка, за мудрость, за готовность понять и прийти на помощь, за то, что вы понимаете, когда у них какие-то проблемы, вы можете им помочь советом, когда нас рядом нет. Спасибо за отданные нашим детям терпение, нервы и здоровье. Мира вам! Добавить. Но э, я хочу сегодня и как мама, и как преподаватель этого колледжа сказать огромное спасибо всем учителям, всем своим коллегам, потому что э, приведя сюда своего ребенка, я переживала, боялась, потому что мы сразу с детства знали, что мы будем ветеринарами. Поэтому прожила все эти четыре года здесь. Я, наверное, за два госэкзамена, стоя под дверью, с такой шпаргалок, пережила стресс за всех присутствующих здесь, детей, выпускников. Я хочу обратиться к нашим детям. Я желаю вам всего самого светлого в этой жизни. Самого светлого и помните, что только идущий преодолевает путь. Помните, что только смелые ваши поступки приведут вас к вашей заветной цели. Помните о том, что вы самое дорогое и самое ценное, что есть у нас, у ваших родителей. Никогда об этом не забывайте. Помните о том, что в любой ситуации мы поддерживаем вас. Мы всегда будем на вашей стороне. Поэтому никогда об этом не забывайте. Помните о том, что мы находимся всегда рядом с вами, даже когда мы далеко. Мысленно мы с вами, мы поддерживаем вас во всех ваших начинаниях. Не забывайте об этом. Я хочу пожелать всем присутствующим в этом зале благоразумия, потому что сейчас очень неровное время. У Александра Малинина есть замечательные слова. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула с обожищем. Дай Бог, чтобы твоя семья тебя любила даже нищим. Поэтому вот этого я желаю всем нам. Я желаю, чтобы нам никогда не пришлось испытать то, что испытывают наши соседи. Потому что это печально. И нам очень страшно за вас. Потому что мы не знаем, что ожидает нас завтра. Но я желаю нам всем веры в завтрашний день. Давайте помнить о том, что все, что мы вкладываем в вас, что это только с благими намерениями, с добротой. Мы хотим видеть вас такими, как вы есть сегодня, вот такими же красивыми и счастливыми. Поэтому помните, дети, об этом. Нам, родителям, я желаю здоровья, я желаю силы, потому что это только первая маленькая ступенечка, и вы сейчас все об этом думаете, что впереди нас ожидает ничуть не, не легкий период, потому что Кому-то нужно устроиться на работу, а большинство из нас четко понимают, что впереди еще 4 года очень серьезные учебы дальше. Может быть, у некоторых будет даже больше, даже кто-то изберет себе путь в науке. И завершить э, свои слова я хочу э, стихами Леонида Мартынова. «Какие хорошие выросли дети!» «Какие хорошие выросли дети!» У них удивительно открытые лица. Должно быть, их, им легче живется на свете, им легче добиться, им легче пробиться. Положим, они говорят, что труднее. Экзамены разные, конкурсы эти. Быть может и верно, им детям виднее, и все же. Хорошие выросли дети.